Да я тебе не изменяла, я тебе говорю, я просто переспала с твоим братом, родным. Ну, то есть это то же самое ДНК, что и у тебя. По сути дела, это ты есть, просто на 2 года старше. Я как будто бы перенеслась в будущее на 2 года и переспала с тобой же в будущем. Понимаешь ты или нет? Разве это не говорит о моей верности тебе? Это и есть любовь. Любовь такова, какова она есть, и никакова более, блядь.